Всем привет! Сегодня мы будем снимать новое, совершенно полностью открытое видео. Для этого мне понадобишься ты, да, именно ты, чтобы помочь мне и поставить лайк, а также подписаться на наш канал Артем Влогс и Читак. А сейчас я объясню, что сейчас будет происходить, но для начала я покажу вам вот это. Как думаете, что сегодня будет с этим происходить? Обязательно напишите это в комментариях, а то я приду сегодня ночью и сожгу своего деда. Ну что ж, ребят, а сейчас я соберусь вот это пить, и единственное, что хочу сказать, это поехали! Just let me fall to my grave. Just let me fall to my grave. Look you in. Losing my stuff. Look you in. Just let me fall to my grave. Look you in. Just let me fall to my grave. Ребят, иду прямо сейчас, прямо на ту самую локацию, в которой я сейчас буду. Точнее, пока что я буду, но потом мы будем вдвоем с Артемом. И мы будем сейчас там на наше Горелого идем. То есть я иду, а Артем пойдет отсюда, сюда. Поэтому, ребят, поставьте золотой палец вверх, нажмите на алмазную кнопку подписаться и сделайте ваш изумрудный колокольчик звенящим. Тем временем я, как настоящий читак, потому что на улице ветрено, взял свой куртос здоровенный, вот такой вот, чтобы из него не вылетела мелочь. Я положил его в самый надежный отсек в своем рюкзаке. Вот, как видите, на улице сейчас небо чистое, никаких торнад, никаких градов, никаких громов. Надеюсь, не будет, но не факт. Поэтому я сейчас иду прямо для того, чтобы начать наш новый влог вместе с Артемом. Но пока что вы посмотрите на то, как я просто как настоящий ходячий на двух ногах иду прямо к своему этому. Just let me fall to my grave. Heart fails under pressure. Wonder if these bad days will last forever. So pessimistic from the past. All the good things end up in caskets. Я, ребят, заранее готовлюсь на 90-38%, поэтому я возьму с собой те самые палочки, вот эти. Потому что мне кажется, что может и не быть у нас. Может у нас и не быть материала для начального розжига. А эта штучка выглядит довольно-таки сухой. Правда, она колючая, и у меня минус пальцы. Вот, как видите, тут все в колючках. Но, ребят, я не унываю, поэтому сейчас мы продолжим немножко видео с кровью и грибами. Какими грибами? Какими? Как? Видите, я уже подхожу к нашему месту, у меня все еще в руках эта палочка, и я не знаю, что мне дальше делать. Поэтому я сейчас, наверное, начну уже приготовление, потому что Артема пока что нет. Возможно, я даже смогу раньше него разжечь костер, раньше того, как он придет. Ну, а для того, чтобы у меня все получилось, как всегда, вам придется поставить
поставить лайк, ребята, поставить жирный лайк для того, чтобы отдать все-таки немножко уважения и просто показать, как вам нравится или не нравится наше творчество. То есть, если вы поставили лайк и написали комментарий, что вам не нравится, то значит, что вам не нравится. А если вы поставили лайк и написали, что вам нравится, это, конечно, значит, что вам очень нравится сильно наше творчество, потому что сейчас этим летом будет капец. Будем не только сидеть дома, но и будем в лесу что-то жечь. Будем не только жечь, у нас будут, наверное, эксперименты и оценки ваших предположений в комментариях. А теперь я иду как приглубочайший старец. Вот сюда вот сюда прям иду. Вот туда. Вот. Поэтому вот, сейчас я туда зайду и скажу вам кое-что очень важное. Ребята, пока я иду, посмотрите, пожалуйста, на мой куртоз. Единственное, что удручает, ребятки, это все-таки ветерок. Потому что вы просто посмотрите на то, как шатаются наши с вами деревья. Видите, как шатаются? Вот они шатаются. Так, я не туда свернул, ребят, мне сюда. Я точно помню, что мне, наверное, все-таки сюда. Но это не точно. Увидимся дома. Ты ножик взял? Нет. Хорошее продолжение влога будет. Ёбаный баран, блядь. Согласен, Вань. У тебя так самокритично с твоей стороны. Друзья, в общем, я приехал к Ваньку на костер. Так я был по делам. Я приехал на велике, еще привез лимзики. Вот, я еще привез с лимзиками. Кстати, на прошлом Ване, видосике набралось 300-400 просмотров. А так мы следим за успеваемостью, там еще плюс 2 подписчика, Вань, уже не 27-28. Камеру на меня, нахуй. Все, нахуй. Вот. И также там набралось, сколько, вроде 8 часов просмотров, что ли. Это значит, что не все досмотрели полностью. Ребята, то что часовое видео я бы сам не досмотрел. Смотреть видео наши, то просто, если вам нравится, не ленитесь, не прокрутывайте, а просто вот берите, как я, газету, и всю целиком, от начала и до конца, вот так, опа, и все. И поджигай, все, костер. И все будет у вас хорошо, и у нас тоже. Все, костер готов. Нам будет приятно, и вы не будете виноваты перед нами, а то будем просить донаты, и пошел вас бить будем. Ваня будет бить. Я буду прям сильно. Я, кстати, принес в прошлый раз вот такое бревнышко. Получается, я вот тащил вот оттуда вот. Ребята, посмотрите след, который... А след уже все, след вот, то есть тут вот такой вот след был. Я вижу его, вон у тебя даже яма вырвал. Иди покажи. А, давай. Фигач, пока фигач. Вот, то есть вот такой след должен был быть, сейчас что-то заросло. Вот отсюда, вот яма, да, осталась. Он с корнями был, я его, короче, фиганул сам. Лично. Вот, в общем, оно вот тут лежало. Но я его перевернул, вот след видно немножко. Ну и вот так вот понес чуток. Вон, теперь оно тут. Кстати, что я туплю? Ты что, перчатки взял? Нет. Я ж вообще домой не заезжал. Я думаю, что я туплю? Что, записывать? Я ж могу вон велик поставить в другое место. Ай. Так. Вот так. Все. По идее, вроде нормально. Так, я хочу как-то, знаешь, сделать камеру так, чтобы на нас была, но при этом еще попробуй. И не упала. Ну попробуй. Нет, так видно дерево, слушай, что если... Ты тебе лень не держать? Ну я хочу, чтобы я тоже что-то поделал, а камера просто записывала бы нас. Мне как-то будет больно делать вот это вот, то, что я сейчас делаю.
Потому что Всё. эта палка очень колючая, смотри на иголку. Понял. Ну, может, даже и больно. На, Просто я на тогда вот тебе. хотел. На тебе половину. Вот, на. А что мне самое колючее главное? Ну, половину этой палки отстреги. Я работаю мозгой. Я работаю. На, вроде. наломал. Сейчас, подожди. Что наломал? Ну, вот палки Ну, наломал. они слишком длинные. Что, слишком? Да. Сейчас приду потом ссылки еще Да? Так, что это плюс? Я могу сюда повесить. Поработаем сумку. ротиком. Да. Да? Друзья, вот такой вот лимонадик за 20 рублей мы взяли. Точнее, я купил. Да, ну ты не рекламируй, скажи, что он говно. Он воняет говной, поэтому мы его пьем. Да. А еще у меня новая кожанка. Кожанка. Да. Куртец. За это, ребят, нужно что поставить? Дизлайк. Егору и лайк нам. О, вот это хорошо. Ребят, руки ужасно болят, они все в колючках, нахуй. Поэтому А я что ты думаю, не обмотал газетой руку и не фигачил? какой нахуй газеты? Как будто кто-то, блядь, в 21 веке, сука, так делает. Я. Ебать, ты нахуй, дебил. Так. Меня опять спутали с каким-то мужиком в красно-белом. Опа. Это какашка Егора. Мы ее вот так разветрим и сюда поставим. Вот теперь стоит. Но у него не стоит. Вот Да. упала. А вот это Ванина. А это моя какашка. Она уже все развалила. Но она зато стоит. Поэтому за это, ребята, что нужно поставить правильно? За это нужно поставить по ебалу. То есть по ебалу. То есть надо поставить лайк обязательно. По-моему, нашему костру пиздец. Друзья, ну вот согласитесь, офигенно просто. Ну, нашему Костерчик, костру попить, посрать. посидеть, вещи просто на природе. Вот, на природе чисто вот сидим, отдыхаем. Отдыхаем. Без всякого алкоголя, Да, всяких сигарет. У нас здоровый образ жизни, у нас свой канал. да. Поэтому что нужно за это поставить? Комментарий. Комментарий про то, какие мы здоровые. Ну ты нет, я да. Я нездоровый пельмень. Это джакузи вообще. Да, нужно здесь немножко вырыть яму и организовать. Да. Джакузю. Джакузю. Я, кстати, взял боксик. Ребят, вот программа. А что у тебя там? Даже я, кстати, не знаю. Потому что все... Вот программы. Там будет просто гвоздь. Спички! Спички. А ничего то, что там это вот... А? Ой. Ой! Гык! Ну мы это вырежем. Кинг-Конг не вечен. А я тем временем глотну немножко своего любимого многоскоростного лимонада. Вот такой высоты. Вот, как я его пью, смотрите. Я ближе сейчас подойду, но не... Иди отсюда! Разводи костерчик. Подожди, я не напился, но я буду срать. Прямо сейчас, не переключайся. Покакала. Слышишь, гремит что-то? На пизда! Опять? Да, ну ты слышишь, там гремит, пиздец. Небо чистое, но гремит, ебать. Но мы не унываем, нам пизда. Ребята, я взял USB шнур. Спички. Ну, USB шнур я взял с собой. У меня тоже есть свой USB шнур. Бля, болит, ебать. Теперь найди мне, пожалуйста. Кстати, друзья, смотрите, что я взял с собой. О, я нашел заусенец, сейчас вытащу. Вот что я взял с собой. Боксик. Только в нем нас не слышно, поэтому максимум, если поставить куда-нибудь вот такого типа. Вот так вот поставил и стоит. И все. Ну вот так вот. Я сейчас, кстати, зайду в статистику нашего канала.
Артем, подержи, я поджигаю. Давай, держу, смотрю. Хопа. А мы ничего не подготовили. Ну и похуй. Ребята, ну и похуй. Ты слишком низко держишь. Нет. Ну и похуй. Я вообще-то, погоди, знаешь, что я сделаю? Куда поджигать? Ребят, поставьте лайк, я не знаю, куда поджигать. Чтобы вон я кто узнал, пишет. куда поджигать, вам нужно срочно прямо сейчас поставить большой и жирный и золотой палец вверх. Коммент. О, у нас больше стало просмотров. Больше лайков и 5 комментов аж. Друзья, сейчас, Вань, погоди, не поджигай. Вот. Сейчас я сделаю так, чтобы было видно. Вот, смотрите. У нас. Сфокусируйся. На палец фокусируйся. Ну вот, в общем, 6,4 часа. Вот именно. И 347 просмотров. Надо посмотреть. О, плюс 2 подписчика, Ваня. Я же говорил, что еще подписались. 28 подписчиков у Ты нас. готов, Артем, смотреть Давай. на это? Давай. Поставьте лайк нахрен. Для кого я тут сижу, раздвинув ноги? Вот именно. Что, ребят, это начинается прямо сейчас. Все, подсними костер с разных ракурсов, я потом отсмотрю. Давай. Начинаем съемку. А что его снимать с разных ракурсов? Вот обычный костер. Все, пошло дело. С разных ракурсов, Артем. А что с разных? Он сзади просто там дерево. Вот сверху, там, вот отсюда, вот отсюда. Ну, блядь, Артем. Вань, понимаешь, я когда прошелся, они уже Ладно, сверху увидели. похуй. Я просто хотел красиво смонтировать, а получится, видимо, как всегда. Вань, у нас Артем Влогс так. У нас всегда получится, как всегда. Да нет, я вот пытаюсь, что-то стараюсь. В тот раз вот старался что-то делать. Надо большой что-то подкинуть. Уже все. Ну, давай тогда сейчас я пойду принесу что-нибудь большое. Вот, например, вот такой пенечек подойдет, мне кажется. Маленький, но не такой. Кстати, вот я его вырвал от... Сейчас покажу откуда. Получается, вот отсюда я его вырвал. Сухой был пенек. Кстати, вот еще один пенек, но мы его потом подкинем, когда этот зажжем. Вот. Сейчас я кое-что покажу нашим зрителям. Друзья, я просто ошибся. Получается, за последние 28 дней было 362 просмотра. 362. А за все время у нас 13 753. Вот. Вань, ты в это веришь? Смотри. Что? Смотри, сколько просмотров у нас. Сейчас, подожди, я ветки побросаю. 13 тысяч с половиной. Хорошо. Почти 14. А если смотреть именно часы, то, что мне больше нравится. Вот, 6,4 часа уже. А за все время у нас... Ваня, у нас почти 200 часов. Алло, недавно было только 181. Слушай, нет, все же смотрят. Нормально, смотрят люди. Да нет, нормально вроде. Ну ты отойди. Да, я отойду. То есть вот, 193,9 часов. Надо 1000. Давайте сейчас сделаем. У нас будет монетизация, то, что мы любим больше всего. Я люблю Потому что... деньги. Я люблю деньги. Да. А это не деньги. Это счастье не в деньгах, а в их количестве. Поэтому, ребят, мы чем больше у нас монетизации, просмотров и подписчиков, и лайков самое главное, тем лучше для вас мы делаем контент. Ну потому что, согласитесь, Ну, чем больше денег... Появится хотя бы бюджет на видео. Просто Да. сейчас палочки, тут иголочки. Вот Согласись, и на этом мы реально поднимаемся. Сейчас посмотрю, нормально ли снимает. Сейчас надо настроить, а то... Вот Ну. это уже наломать надо, Артем. Так, ну вроде все, конечно, меня будет Наломаешь? очень... Хотя меня очень будет плохо видно. Наломаешь? Стараюсь сейчас, погодь. Во, вот так будет нормально, меня по идее видно. Наломаешь, ты, блин, что ты Сейчас я пойду, принесу ветки. Нет, наломай вот эти. Какие? Вот тебе раз, О! и вот тебе два. Развлекайся. Все то, что я люблю. Все то, что мы. Ты.
Ну вот, поломал. А бюджет это хорошо. Бюджет нам очень нужен. У нас его немножко маловато. Его у нас немножко нету. Ай. Опять же, тот же самый стейк, который мы хотим пожарить, на него надо 1002. Поэтому, ребят, вы знаете, что делать. Делитесь этим видео со своими друзьями, рассказывайте им свое мнение, понравилось вам или нет, и попросите их оценить наше творчество тоже, чтобы они рассказали другим друзьям, а потом другие друзья. А потом у нас рассказали уже будет друг- миллиард подписчиков. А потом у нас будут все ваши друзья. И мы уже не просто так будем, когда здороваться, говорить друзья. Мы будем знать, что это все-таки все друзья наши, с нашего канала. И это звучит даже как-то трогательно. Нормально, я так. Бля, крутой. Погоди, я сейчас покажу людям, чтобы вы понимали, вот это он закинул. вот эту палку я идеально кинул вот отсюда. То есть я вот тут стоял, кинул ее просто вот так, пока шел, и она прям туда чисто. Вань, давай, новый челлендж. Есть батл челлендж, там, флип челлендж. Да-да-да. А у нас будет полено челлендж. Полено, флип, да что мы Олю не позвали? Вот А? именно. Че мы? Вот смотри, какой прям замечательный. Да. Вот мы еще вот это не ломали. Ну сейчас сломаю, как, давай. Ну я с этим, наверное, уже тут, Давай я сломаю. деревянных дел мастер, поэтому Я слесарь. сейчас все, слесарь, станочник, бля. Привет, друзья. Я пройду быстро. Ха-ха! Артем отжигает! Не видишь? Та-та! Камеру не отхерачь, как пожалуйста. Ой, а ты снимешь, как я херачу? Ну давай, сейчас я положу, ребят, и вернусь уже с новыми досками. Да не пали контору, и доску тоже не пали. Ребята, Артем сейчас ебашит. Нахуй! Ебать, как будто дерево сломалось. Вау, ебать. Нахуй улетело просто вот туда. Пойду за ней схожу. Вот она. Жирная, ебать. Так, подожди, у меня сейчас отлетит. Руку сломал. Отрикошетила. Отрикошетила, въебала. Не, она твердая. Сейчас я вот эту закину. Все, наломал. Смотрите, Да, поставь. У него чистые руки. А куда? Да, Вань, я Куда вижу, первый отлетел? Вань, я вижу, какие у меня чистые руки. Возьми. А я поставлю. Ну, я не умею ставить. Главное, чтобы камера не была грязной тут. А, у меня же есть лимзик, я помою руку. Артем, я знаю. Вот об этом надо стукать, а не об этом. Сейчас мы все разломаем. В смысле на меня все, шестерчик. Не пали контору. Просто посмотрите на это. Это просто шикарно. Я Согласен. сейчас большую разломаю. Я вот люблю этот лимон за то, что ему можно руки помыть, и они не будут липкими. Да, он без сахара, ребят. Мы за ЗОЖ. Лимонаду лайк. Я представься, пока у меня руки не высохли. Нет, все, нахуй ее. Нахуй ее. Она не ломается, ребят. Как бы ее так тогда поставить? Ну так давайте. Ну что за пирамидка, ребят? Как за это не поставить можно лайк? Слушай, можешь чуть-чуть прям полить? Не моим. Ты правой рукой не можешь? Левой. Не, я просто, видишь, не могу. Правой, вот правой. прям чуть-чуть прям. Стоп, все, куда ты много-то, а? Не, хватит капли, все, хватит, все, ставь. Фи, я заберу твой. Чуть-чуть еще. Немножко. Вот это я понимаю, ребята. И это только начало. Да. Как хорошо она горит, как хорошо она горит. Сейчас мне надо руки высушить. Мне нравится. Мне тоже. Как же хорошо. То есть, друзья, помните, какие у меня были руки? Помыл, причем они не липкие. Лайк, репост, господа. Ну а сейчас, ребят, гвоздь программы. То самое, что я вам показал в начале видео. Артем об этом еще не знает.
Пожрать принес. А, ну я видел отмак, и что там? Я взял с собой, ребят, И что там? мусор из дома! Ты его типа сожжешь? И да, я его сейчас отправлю прямо в это пекло. Но сначала, ребят, подсними, Артем подснимет, я буду как его отправлять. Ах ты ж. Нахуй. Да. Но сначала, ребят, и проверьте свой изумрудный колокольчик. Проснат ли он у вас? Ну а сейчас я закину. Не все, сначала бутылочку. Ай, пошла она нахуй, ребят. Вот она не подписалась на наш канал, блядь. Ебаная. А, погоди, это та самая от Милки мы шпили. Оп, хорошо. Продолжаем. Не повторяйте, ребят, этого. Это Дома. нигде вообще нахуй это отбитый контент нахуй. И теперь я отправлю сюда пакетик. Вот пусть тут посидит, полежит. Просто обычный макдаковский Биг Мак пакет. Давайте посмотрим, как он сгорит. Или, сука ебаная, ну что это за пиздец? Ну пусть горит, похуй вообще. Нет, блядь, не похуй. Ладно, похуй. Да не похуй, да блядь. Пошел нахуй уже. На, сука, палку жри, говно. Ребят, посмотрите, как он красиво горит. Да, костер и Ваня. Ваня горит, блядь. Как агония, ахаха. Не, ну за это надо реально лайк поставить, это пиздец. Мы сожгли Макдак, мы сожгли целый, блядь, Макдак, нахуй. Мы сожгли Макдак. Нахуй. Ты довольна? Я обосрался только что. Смотрите, как много пепла. Это просто из Макдака. Из-за Макдака, ёб твою ж, какой большой. Да. Поэтому он... Давай Макдак больше не жечь. А, это все, он кончился. Все, давай теперь полено. Погоди, надо снять. Ой, господи, как много тут этого. Я с этой стороны сниму. Артем, нам нужна подпорка там засунуть. Засунь что-нибудь, деревяшку. А ты не можешь типа это? Подержи, я сам засуну. А вот так нельзя было сделать? Ваня, я уже, если что, поставил его. Не похуй, он упадет все равно. Ну ты его сейчас толкаешь, он упадет. Мне кажется, он как-то херово стоит. Да, поставь его прям на костерчик. Еще. Все, подпорки Ладно. работают, ребят. Сейчас я пойду за еще большим количеством подпорок. Давай. Ты горишь как говно. Сейчас посмотрю, как поставил. Бля, Артем, от говно горит. Егор горит. Все, нормально. В принципе, если ты там сядешь, тебе нормально будет. Егор горит. Ой. Ты горишь как говно, у тебя говно в руках. Я сосу говно и дрочу на него. Я дрочу на говно. Хуль ты на меня дымишь, говнюк. Артем психанул. Шок-контент, Артем психанул. Это я пукнул. Ты выебал костер. Это я пукнул. Выебал костер. Это я пукнул. Артем, ты выебал костер. Я пукнул. Ты пукнул и выебал костер. Да. Все, я пойду за новыми палками сейчас. Бля, он уже не в эту сторону. Сюда ты это. Проблема в том, что если мы сейчас прожигаем вот эту хуйню, вот эта палка отвалится, и мы его больше двигать не сможем. Поэтому мы сегодня полностью дожигаем пенек. Потому что палки больше не будет, мы его двигать не сможем. Ну, а мне нечего это делать, я пошел, друзья, принесу еще скобей. Он что, пишет, что ли? Ну да, я начал запись. Окей. В смысле, еще скамейку? Ты заебал, Артем, со своими, блядь, скамейками. Ебанутыми. Блядь, он реально пошел, пиздец. За скамейкой. Да он заебал. Вот скамейка. Я хочу скамейку. Так, ребят, я подбрасываю пиздец. Раз, два, три. Вот так вот.
Сейчас я принесу большие весла. Вы просто на это посмотрите. Посмотрите. Смотрите, та-та. Та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Вот и все. Вот я и притащил. Вот я и притащил что-то. Вот еще все. Ой, блядь. Немножко заморался. Ничего страшного. Посидим, подождем. Подождем. Ой, жопа повезет. Ну ничего страшного. Да, свадьба заживет. Или не заживет, да мне похуй. Блять, Артем, бутылка плавится, пиздец, ребят. Ебать, надо что-то с этим делать. Что-то идет не по плану, блядь. Опа. Я подбрасываю специально зеленые такие палочки, чтобы хрустели, слышите, прям хрустит хорошо. Чтобы потом просто вот звук вот этот красивый хочу. Вот. Вот прям. Ох. Шикарный звук, ребят. Вот это мне нравится. Артем куда-то ушел. Куда? Но мы его подождем. Очень сухие кидаю, ребят, специально для вас. Вот прям вот настолько сухую палочку нашел. За это стоит, ребят, поставить лайк, огромный лайк. Я надеюсь, дыма не видно сейчас пока. Пока все хорошо, надеюсь. И у вас, ребят, надеюсь, все хорошо. Как у вас дела? Пишите в комментариях. Потому что мне очень интересно. Не знаю, где Артем запропастился. Но будем надеяться, что у него все хорошо, и что у него дела тоже очень нахуй хорошо. А вы как думаете, ребят? Как думаете, как у Артема сейчас дела и где он находится? Надо подождать его прихода и спросить его об этом потом. Но я, как всегда, забуду, потому что я долбоеб. Сейчас я схожу за нашей кочергой. Подправлю кое-что здесь. Опа, моя любимая кочерожечка. Так. Вот я уже здесь в кадре. Поправляю. Вот. Ой, как горит красиво. Главное, чтоб камера не перегорела, а то пизда ей будет. Что там? Теплая. Ой, какая горячая. Ебать. Ебать, ребят. Ебать, ребят. Ребят, вы горите. Я вас отодвину.
Вот такой, ребят, у нас огромный костер сейчас. Здесь немножко снизу подгорает. Но мы, блин, надо сейчас кочергу сюда принести и понемножку двигать это все дело. Сейчас отнесу. Вот, моя кочерожечка такая. Сейчас немножко отодвину. Поленится. Нашу лавочку такую импровизированную. И буду уже здесь стоять и двигать все это дело. Ну, пока уже здесь горение перестало, отчерчу вот здесь штучки. Главное, чтобы туда не перекинулось. А оно может. Оно очень даже может перекинуться туда. Поставлю-ка вас, ребят, обратно. Хочу, потому что попить сейчас. Ладно. О, Артем что-то несет. Ну, сейчас мы узнаем, что несет у нас Артем. Рассказывай, Артем. Чё? Прям с места событий, как у тебя дела? Хорошо. Ребята, Вы он, чувствуете тяжесть на своих руках? он несет Наше лекарство. А что я забыл вам этот? еще одну эту. Да. Ну, она Это сухая, грязная, Артем. Она она. сухая. Да. Ну, можно чуть-чуть Очень. попользоваться, да. Сейчас, Артем. Артем, сюда камеру уже опасно ставить, здесь пиздец. У тебя, мне кажется, резина сейчас на велике оплавится. Давай я это. Просто встань туда и почувствуй Ой, этот бля. пиздец. Ой. На тебя прям дует эту хуйню, да? Я что-то немножко перестарался, как видишь. Я здесь пол лавочки сжег. Где моя это? Я вот кочерышку взял, кочергу. Я не знаю, зачем. Подержи камеру, я попить хотел. Но, ребят, теперь мы узнали, как у Артема дела. Все, дым, иди нафиг. На. Сейчас, погоди ты, блядь. А давайте узнаем, что у Артема в кармашке сегодня. Чего? А что у Артема в кармашке сегодня? Рубрика «Что в кармашке у Артема?» Итак... Ничего. Нет, ребят, мне нужно сейчас кое-что проверить. А, там нет. Итак, друзья, у меня, короче, мы Вот. Ребят, у нас пиздец огромный костер. Сейчас листья загорятся, Артем, бери быстрее все, что есть мокрое здесь, блядь. Где? Сюда. Надо Ой. отсюда нахуй листья. Прям. Сейчас. Где? Что-нибудь? Где моя кочерга? Вань, где моя кочерга? Я ебу, что ли? Быстрей, возьми любую. Какую, блядь, любую? Любую палку. Ну, блядь, у тебя палок мало. Вон, вижу палку. Это будет моей кочергой теперь. Конечно, длинненькая. Ну что делать? Ну, это не поломали. Особо. Да, так тоже думаю. Ты хульт. Блядь, ну ты, сука. Ну просто камня, я их туда хотел. Во, нормально. Пиздец, горит. Где камера-то? Ребят, убираем мусор нахуй. Все, это хуярь. Друзья, я без камеры дерево повалил случайненько так. Да, ну Оно само упало от нее. жалко, что мы камеру не включили, а так бы было. Да, вот, смотрите, короче, у него реально были сухие корни, вот это дерево, вот оно идет. Да, мы его сегодня Постараемся к ним. Камера, блин, горячая, пипец. То есть, смотрите, его довольно легко было сломать. То есть, где? Вот он. Вон, видите, то есть, вон. Оно довольно легко ломать, потому что оно сухое, не тяжелое, потому что, ну, вот эти, согласитесь, если сломать хер, сломаешь. Это надо пилить уже. Это все сухое, вот я иду, оно ломается все. Вот, Ваня, палки добыл. То есть вот, все. Надо я как-то так смотри, чтобы это. Просто горячая прям. А еще одна полосочка осталась. Да. Неудачная пиздец.
больше заряда. Да. Прям сейчас включить. Я кому взял, я не помню. Я провод точно взял, кому не помню. Ну, как минимум, друзья, я хочу сразу сказать, что... А? Это моя, ты ж не пил. В рюкзаке я вон. Друзья, хочу это, как его? Кстати, смотрите наши видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пока не поздно. Пока мы видео не закончили. Да, пока еще не поздно, а то хоп и все. Вот, мне сейчас прям в спину фигачит костерчик. Смотри, какой красивый костерчик. Что скажешь? Блять. Я просто скажу, что он огромный, блять. Вот, я предлагаю сокращать наше видео от часа до хотя бы минут 40. Если людям не нравится смотреть долго, они будут пролистывать. Какая нахуй разница? Нахуй разница какая, блядь? Не подписываются. Пусть Много. подписываются. Пусть подписываются. Я сколько раз просил. Вот именно. Не подписываются. Я, блядь, смотри. Разделся. Все, я начинаю вести свой новый блог. Добро пожаловать нахуй на передачу «Кто Сожги хочет кофту! стать долбоёбом!» Блядь. Ой, еще сильнее пошло, Вань, молодец. Да. Кто хочет стать долбоёбом, и я его ее ведущий, нахуй. Я, кстати, кому пенёк какое принёс. дело, кто ее ведущий. Вот именно. Ребята, пеньку пизда. Вы посмотрите просто на это жерло. Где пенек, блядь? Это игра, сука, угадайте, где, сука, тут пенек. А он на самом деле, я вам сейчас, сука, покажу, где пенек. Вот он, блядь, лежит, пыхтит, валяется. Вот он, снизу. Ваня, палочку опять дал. Пиздец. Вот мы такой. А это Артем деревце, немножко мы тут поразобрали. Да это я его когда сломал еще. Вот, и вот мы набрали здесь немножко дров, полешек. Вон там еще дерево, и вон там еще валяется Вань, большое сними. дерево. Я заебался. Я тоже, ребят, я вот это все Вот это наломал. дерево вот это сначала покидал я сюда. взял, уронил, потом потащил. Что собака пиздить вверх пыталась? Блять, нахуй. Уебем палкой. Это когда не собака палку грызет, а мы палкой собаку. Отдай сало. Мое Блядь. сало. Воу. Сало мое. Вот так вот. Да, вот это я понимаю, ребят. Вот это мечта, просто наша мечта сегодня. Сегодня наша мечта. А еще мы добыли хлыст. Мы добыли хлыст, сейчас будем его хлыстать. Не Артема, но его. Хейтеров всех. Да, просто покажи, как ты хлыстаешь. Ой. Вот аж туда улетело. Все, хорошо, все, А не надо. теперь я покажу, как я хлыстаю. Ой. Пиздец ты меткий. Нахуй, за это лайк. Мы продолжаем видео, хоть думаю, что у нас минус батарейка и это все остальное, но мы, во-первых, подкинули дров. Сейчас уже 20:04, а было сколько было, ну, у меня там, я телефон снимал, было видно. Где-то полчаса мы не снимали. Во-первых, я построил вот такую штучку. На ней можно сидеть, спать, и это для вещей. Спать, ну, логично как это, то есть, вот. Только надо вот под голову положить тут рюкзак, например, я пока его отложил. Потому что я тут сижу. Вот, костерчик, снимай, Вань. Бля, какой красивый. Не, ну, ребят, Вот за это сейчас нужно лежим, поставить лайк. Смотрим наверх и чисто классно. Еще музычку иногда включаем, слушаем. Потому что мы вырубим, потому что опять страйк прилетит. Да, за вино нам приходит страйк. Ладно, ребят, Я у только нас ваш осталось коммент 2 минуты. читаю. Вот, коммент. 2 минуты осталось, ребят, все. Всем пока, всем ставьте до следующего лайки. включения. Ребят, вот что осталось от пенька. Да, без авторских прав, ребят, я закрыл. Все. На монтаже исправишь. Да. Ребят, вот все, что осталось от Распохер. костра. Ну, не от костра, а от нашего пенька. Сейчас мы продолжим его дожигать. И там прям под ним, Нам осталось смотреть только вот это. там под ним бревнышко. ебать какое пекло. Поэтому, ребят, поэтому Мы его подождем. ставим лайки и... Ребят, мы немножко подкинули здесь, совсем чуть-чуть. И у нас костер размером с Артема примерно. А, ну и пофиг. Вот. А Артем лежит. Иди отсюда. Иди отсюда, дурак, дурак образованный. Здрасте. Нет, не курим и вам не советуем.
Вань, А. сигареты, фу, алкоголь, фу. Парень, смотри, на, Ваню. В общем, ребят, уже темно. Вот Вот, все, что снимаешь? осталось от пенька. Не меня, я, короче, подвинул поближе, чтобы спину погреть, вот. А еще там мои вещи, тут это все греем, отдыхаем. О, кстати, вообще офигенно. Погоди. У меня поярче просто. Вот. Смотрите, как офигенно. Вот смотри, с фонариком. Вот это вот, то, что вот лежит, вот этот Вань, давай большой, фонарик, это, короче, выключи, пенек. Фонарик выключи. Оп, Это, оп, короче, смотрите. ребят, пенек. Вот, как видите, темно. Мы уже сейчас заканчиваем. В общем, сейчас, ребят, мы пойдем домой. Так что всем, ребят, спасибо. Всем просмотр, всем удачи и всем пока! Кто досмотрел до Я этого ради вас вот момента. это кинул в костер. Смотрите. Кинул. Она не кинулась, ну и пофиг. Но она горит. В общем, ребят, сейчас я буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь и обязательно ставьте, блять, нахуй не свети своим ебаным фонариком. Ай, блять. Ставьте, сука, лайки, без сука. Все. Всем пока. Just let me fall to my grave.